Привет! Сегодня мы будем говорить про птицу и медведя. Для меня это фотосессия птица, а медведь просто акт. А что? Видно, что это акт. Но я объясню чуть-чуть позже, почему это акт и фотосессия. Но сначала подпишитесь на канал. У медведя, честно, маленький хвост. Но на фотографии видно, что он большой. Может, это не хвост. Может, это ноги. Не думали? А я думала. Пока искала информацию. Долго смотрела и подумала, что это может и правда быть ноги. Короче, я был на концерте. Сейчас про птицу будет, если что. Я была не на концерте, а на представлении. Нам показывали представление еще такое. Там была умка, он там искал свою маму и нашел. И эта птица была похожа на него. Для меня это фотосессия. Потому что почему тогда, откуда у них такое? Может, просто оно очень странно выглядит. Ну, почти так же, выглядел. Моя подруга подтвердила. Потому что, честно, я сама иногда подумала, что, может, это птица, а не мама. Просто у нее ушки были очень маленькие, честно. Закидайте меня тапками, но я тогда не взяла телефон. Ну, простите, я его оставила дома, было очень мало зарядки. Простите, что это было. У меня была одна зарядка, и я его не взяла. Но было, я могу сейчас нанесу. Вот, очень похоже. Очень-очень. Я не знаю, почему похоже, но мне прям напоминает эта птица, этого медведя, который был на представлении, медведицу по-правильному. Еще по медведю. Это акт, потому что зачем так заморачиваться? Потому что его много рисует, и почему вообще начали говорить? Просто, может, что-то выставил и так подписал, типа, это мистическая хрень, все такое, и все поверили, что хрень мистическая. Что будет? Ну, вообще, медведь сейчас под опасностью, потому что электростанции есть на севере, и очень им это мешает, потому что развивается нефть, оттуда, и они могут попасть под это. Это и правда или ложь? Я думаю, ложь. Итог это, честно, я не знаю, что итог. Потому что птицы мы разобрались, это может... Почему тогда человек там на птице? Наверное, это фотосессия просто. Так что медведь это обычный арт. Ну зачем тогда заморачиваться? Это все говорить, это может быть акт, чтобы мы это все полили. Да. Ну вот, наш курс заканчивается. Всем пока.